Лопат больше нету. В будущем мы подадим название каждому этому дереву. Каждому дереву, которое в честь каждого скульптурного года. Забыл? Сажала. Одна лопата и 100 человек. Но морально, понимаешь? Нет, все участвовали. Все, да, хотя бы. Сколько духа будет в каждом этом дереве. Какая энергетика будет у каждого этого дерева, которое здесь посадили. Сколько людей приехало, сколько народу. Энергетика, да. Все, продолжают ехать. Парк полный. Пусть кто-нибудь нам еще скажет, что у нас не у нас не общегородское открытие сезона. Пусть еще кто-нибудь об этом скажет, что у нас не и даже не общероссийское. Так, местечковое. Закрыть, да, закрытие вот сезона. Вот, да, то есть это, вот я, люди понимают, чего я имею в виду, когда я сейчас говорю. Ну, что ж, пойдемте дальше.